тот день никто еще не ведал, что этот день решает все, что вся земля в распятии этом спасение обретет свое. Никто, лишь я знал продолжение. Я знал, что будет через час. Я знал свое предназначение. Я сквозь века смотрел на вас. Я стал вам дверью во спасение, когда мне было 33. Я видел ваше поколение и слышал тихое «Прости». Я стал для вас водой и светом, но знал, что приготовлен крест. В тот день я знал, что буду предан. Я знал, другого пути нет. Я знал, что время уже вышло, что остаюсь совсем один, что смерть над городом повисла, что этот час невыносим. Я слышал крики: «Он предатель! Убей его! Пусть он умрет!» Они не знали, что Создатель их наказание несет. А я молчал. Еще немного. Вот занесен мой первый гвоздь. Какая боль, как крови много! Свершилось, наконец, сбылось. Сухие губы, я прикован. Мне не вздохнуть, я над землей приговорен, избит, оплеван ожесточенной толпой. Я в той толпе тебя увидел, ты был среди них, кричал: «Распни!» А я молил отца: «Прости им, я был посланником любви!» Я знал, ты взвесишь свои годы, которые ты зря прожил, так и не поняв, где ты, что ненавидел, что любил. Твои дороги были круты, успех, падение, суета. А ведь хватило и минуты, что в жизнь свою пригласить меня. В тот день, когда меня распяли, я уже видел твой финал. Твои грехи тебя терзали, за них ты смерти ожидал. Я видел слезы, стыд, смущение. Я видел горечь и вину. Я видел твой конец и тление. И понял, я тебя люблю. Люблю тебя, пусть ты не понял, а может, не хотел понять, зачем я все земное горе спешу с собой на крест забрать. Люблю тебя, и только это была причиной того дня. Любовь к тебе мне придавала решительность не отступать, стерпеть и вырвать смерти жало, чтобы тебе не умереть. Я знал, что есть в любви победа. Толпа шумела, всюду крик, а я любил, прощал, и это вводило дьявола в тупик. В тот день я умер, и свершилось. В тот день я за тебя шел в ад, а небо для людей открылось, ведь грех со мною был распят. С тех пор земля и небо рядом, но пропасть есть длиною в шаг. Тот шаг так прост, шагнуть лишь надо, чтоб быть со мною в небесах,
шаг покаяния, и ты принят. Если поверил ты в меня, к тебе простерта Божья милость. Я оправдание для тебя. Я слышал ложь, что в твои уши искусно сатана вложил. Он в ярости спешит разрушить все то, что я тебе открыл. Я видел все твои боренья, я видел внутренность твою, я видел гордость и сомнения, но все равно тебя люблю. Ты дорог, я жду тебя. Иди без страха, ведь столько лет я шел к тебе по грудам праха, чтоб донести тебе свой свет. В тот день я этот день предвидел. Тогда я думал об одном: пусть я умру, но вы живите для примирения с Творцом. Я все тебе сейчас прощаю. Поверь, я так люблю тебя, что враг украл я, возвращаю. Я новый шанс тебе даю. Твоих ошибок я не вспомню. Начни же с чистого листа. Что было прежде, смыто кровью. Живи отныне без греха. Живи и помни, я с тобою. Я жив, я в третий день воскрес. Живи же впредь моей любовью, а прошлое отдай на крест. Живи, живи, и мою святость впитай в себя, и будь как я, и жизнь твоя пусть будет в радость для всех вокруг и для тебя. Живи, мы так нужны друг другу, теперь друг другу мы свои. Живи, я простираю руку, прими пожатие любви. Я был рожден, чтоб ты родился. Я распят был, чтоб ты мог жить. Воскрес, чтоб ты обратился и смог, как я, других любить. Иди, как много вижу слез я, иди и путь им укажи, безбожным, гордым поколением о моей жертве расскажи. Слава Богу.